Ну, я не знаю как, вы же понимаете, вы меня просили, я вас сюда не приглашала, я э, не, не есть самозванец, что там так. Я просто, вы ко мне приходите, Григорьевич, так было, Самокомич, вы меня немножко ну, подманули перед выборами. Неправда. Вы, правильно, <свят> вы <свят> потом напечатали. Вы все идете, и я решила так, что мне с каждым, с вами не заниматься, потому что у меня тоже сидит бухгалтер, и мы сидим ляля, -ля, а бухгалтер свою работу берет за мной вы активисты своих домов, пригласите своих людей. До того, мое мнение, вот как бы я, я лучше разу видеть, чем 10 раз услышать. Приведите своих людей, покажите. Любые вопросы, которые у вас назреют, мы потом их здесь обсудим, дадим вам краткую, ну, краткую или какую, вы прочитаете нужным, ответ на ваши вопросы. Не знаю, были вы, не были. И вот я теперь стою перед вами. Тогда давайте начнем с того, что видели, не видели, что у нас есть на самом деле. У нас ОСББ, счастье наше, что организовано с первых дней. Вот это 5 декабря было 10 лет дома. А уже в январе 6 года у мы уже были ОСББ. У нас точно так же в марте месяце здесь присутствует, Виктор Григорьевич, главный инженер Калычки. домостроительного комбината. И он приезжал, и он знает. В декабре дом знали, а в марте месяце уже купа вот таких вот листов с жалобами течет, течь крыши. Ну, в тот промежуток я все не працевал, потому а, и так... Ну, по крышам были вы. Ну, Я уже 2011 да. самого... То есть вы не думаете, что мы получили такой дом, где ничего, все фурычило, нигде ничего не ломалось, ничего не, не все было точно так, как будто бы дому это 10 лет. Щитовая электрощитовая, вместо пяти их две, она выгорела уже в 2008 году. Выгорела до тла. Но э, к чему я это говорю? Были, чтобы вы не думали, что вот у вас дом старый, так там чуть-чуть. И канализы эти плиты поставлены, а зовмаш, уже завода не было с 90-го года, у нас они на в квартире, Потому что это подрядчик или как Министерство обороны, или как правильно Заказчик, да. Заказчик. Ну, то есть особого контроля никакого. Не было чего строили, того и строили. Чего построили, то и получил. Вот, то есть я бы не сказала, что у нас новый дом, так это все хорошо, а у вас там старый дом, так у вас все плохо. Ничего подобного. Что у вас что у нас? Сразу мы власть взяли в свои руки. Ну, будем так говорить, что ну, вроде бы как я. Это началось жестчайшей и вам советую сразу попутно, если вы это организуете, вы начинать должны не просто жесткой, а жестчайшей экономией. Так начали и мы. Вот я была одна. И когда на, на радио курс полковник была у нас на радио, то мы, и мы выступили, я выступила, говорю, да, здесь ну, ОСББ есть, не только наши. Но в частности я себе сказала, что я так работаю, что я вспомню о работе, я до утра не сплю. А вы работаете и хорошо ночами спите. То есть у них было все тоже в ОСББ, поэтому этого допустить не должны. У них было все то же самое. Оперативный жит обслуживает. Дом дали гроши из госбюджета на ремонт крыши, всего. И еще есть плюс голова. Зачем тогда одним наклевником больше в лице головы? У меня этого ничего нет. Вот я пришла, стала электрик, я. Сантехник, я. Слесарь, тоже я. Единственное у нас было на 0,75 бухгалтер-паспортист. 0,75 ставки и на полную ставку у нас уборщица. Но она работает с 8 и до 4. Как она говорит, шаг лево, шаг вправо, расстрел. Чистота стерильная. У нас есть такая женщина, которая берет на заводе платочек и может по вот этих парапетик, этих не парапеты, а как э, э, короче, Вот внизу вот эти пиля пилястры, вот пилястрочки протирать. Нет ли там пыли? И каждое утро докладывает, Полина Николаевна, все в порядке, ну там где-то какие-то орехи есть, устраняем. Слушаю вас. Вот. Я не забыла. Пожалуйста. Уборщица прошла, то есть женщина прошла, попротирала, да? Да, Я сама. А через 15 минут идет стадо, извините, баранов и открывали это перила претензии к уборщице. Расскажите мне, пожалуйста. У нас такого случая, к сожалению. А как в таких случаях, вот если дом такой, вот как в таких случаях, извините, у нас есть, послушайте, у нас есть по-другому, копейкой, правильно, правильно, я так и делаю. Поймался, что надо законодательную базу. Она есть, есть, у нас есть, в Сейчас Екатерина Александровна, может быть, там, про, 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 Николаевна, вы смотрите интернет, все знаете. Значит, как у нас делается? У нас есть другой случай, машины. Вот он поставил машину, приехала, это, ну мы, правда, поделали такие конструкции, что у нас уже машина там не встанет. Это тоже стоило денег, не встанет. Но если стояла машина или, не дай Боже, она стала на зеленую зону, Тут же у нас мы купили фотоаппарат, он не мой личный, он СББ. Сфотографирован, проявили, сделали, и тут же в дельницу по контролю за на место чернила. И там все красиво, тут же решили. И приезжает тот же начальник, вытирает, все убирает. И просит, и объявление. Кстати, вы посмотрите, здесь Александр Город стоит. Мы этот, я не знаю, как вы, мы в разных комиссиях с вами, к сожалению говорят, так ну, не бывает же много. У нас, то я в той комиссии, где благоустрей. У нас же город, извините, зажажены этими объявлениями. Остановочка чистая, красивая, смотрите. Ну неужели сложно так? Это же никакого труда нет. У меня ни одного объявления нигде нет. У нас иконостаса нет, кто проходил мимо был. Так, малейшее объявление повесили. Я тут же его сняла, сфотографировала, оригинал сняла. А не дай бог на конструкцию, это вообще тот же начальник потом звонит и просит по Николаю, я умоляю, заберите, отведите свою заяву назад. Я тут же ее сдаю, 15 минимальных откладов, налог, т.д. И они тут же забирают все сами. И у меня есть энергетическое и если физически, я смогу, я точно ну, так делаю. Елец. Точно так. А та. если просто, вот идет человек... Ну нет, ну не знаю я, ну, мы не приюты у нас. И еще, правильно, и еще, одного. и еще один момент. Спасибо, конечно, нашему теперешнему голове, что он так заботится о детях. И это. Против кишени сделал этот самый для детей площадку. Да, хорошо, пусть дети это... Ну какой там мусоросвальник, я не хочу с подъезда выходить и смотреть на этот бедлам. Вот скажите, пожалуйста, кто несет ответственность и в каком правовом поле, это с этим можно бороться. А теперь жертву больше, чем Да, Миленькая. Вылежит, А на вечером приходишь, нельзя по этой мимо этой площадке. Мы же не по этому Скоро вопросу мы... собрали здесь. Попустую, Зачем то, уже не площадку в любом случае? Кому кусок этой через. <звук> <ведь поведали. звук> Полина Николаевна, Конечно. вы расскажите лучше. Вот, допустим, сейчас все получали счета, счастье, счета выпил, за выпил, отопление. Да, у меня счет определили. трехкомнатная квартира получила. Что это такое? Чем Мужчина, меня. можно я вопрос задам? А вопросы, вопросы? Это совершенно ленивый вопрос. Давайте я вам все скажу. Мужчина, женщина выступит, скажет. Давайте я о себе. Я начал, вы меня сбиваете. Я отвечу на все вопросы. Не смогу я здесь есть, Катерина Александровна здесь есть, Александр Юрьевич. Они возьмут на вооружение. Мы как-то общими силами с ним вдвоем подскажем посоветуемся, куда надо, выйдем, на какие организации, на того же отрошенка, кто там их устанавливал, эти ваши... Качельки, что там еще, площадку эту детскую, Но на сегодняшний день я так думаю, что вам женщина, что это тот отвечает, кому принадлежит эта территория. А я думаю, что она великая кишень, они должны ее убирать. Другой По по-другому -по нет. Не, И ну поскольку женщина вызвалась, нет, вот давайте составим заявление, чтобы или больше мусора добавили на детскую площадку. Да, ну то то правильно, не, не, удалит, не ну, я подходят. понимаю, но если уже женщина иди, завела иди, эту иди, тему разговора, пусть она составит заявление. Мы не для этого собрались, чтобы вот делать. Да, это Полина сейчас. Николаевна, вы, уже лучше расскажите о экономии ОСББ. Я же это уже не говорила, серьезно. что я одна, у меня не было никого. Но нельзя сказать, что в это время что-то не фуричило или чего-то там не работало. А по поводу Она тепла в ну, подъездах? У нас вот, на доске, а у нас есть Какие они находятся да, в каждом подъезде. Да, все но все они за него деньги видели. берут. На вы тоже были. У нас, да. 80, да. да, 80 гривен в, в этом пришел, месяце пришел, заплатили. Пришел. У нас это сделано так. 58. Висят в информационной доске, а, где вся информация, и часы приема, правильный. и те же объявления, не сорить, не курить, не выливать, не делать. И там же есть все службы. Начинают с помощи телефонов, электрика, да. все. Все, что делается до квартиры, это, конечно, сделает ОСББ за нас общий кошт. Все, что идет за дверь, это уже занимается хозяин. Но у него голова тоже не болит. Искать, где его электрик, где ему сантехник нужен. У него здесь все отлажено. Он пришел, многие себе записали на домашних календарях и знают. Что случилось, он тут звонит, Владимир Михайлович у нас. У него все телефоны, он пришел, сделал, и ему оплатили. Если это сделалось в подвале, случилось на водах или на канализации, тогда платим из общих денег. Поверьте, очень жаль, что здесь нет двух бухгалтеров. Я думала, они будут с разных домов, они у нас работали, они в курсе. Теперь смотрите. Вот вы говорите экономику. Если у вас, если бы у нас обслуживал Карелия, когда я это все приняла, где-то, наверное, полгода в служилах На то время он брал 3800. Я как увидела, меня, вы знаете, вот я ну, такого, знаете, вот хозяйского уклада, чтобы вот было так, вот должно быть так, почему так, а почему так здорово. Почему. И мы тут же с ним встретились и расторились. Далее, когда мы забирали дом, сдавало Министерство обороны, сдавало этот дом коммунальному хозяйству. Коммунальное хозяйство выдало Карелину. Когда уже я, я ж не сразу, человек приходит первый месяц, второй, третий, он же должен вникнуть. И тогда это уже я прихожу конкретно к вам. И мы решили этот дом забрать от Карелина и взять на баланс себе по СББ конечно, предупреждаю вас, что все эти работы, которые будут стоить денег, все делает не тот, кто принимает, то есть не я, а тот, кто сдает. Говорили. У него, конечно, не было никаких документов. И получалось так, что я получаю квартиру без ордера. Точно было там. Все. Ни одного документа. Ну, благо то, что, может быть, я, знаете, умела, была ухожа. Я зашла, я узнала в Новозаводской радио, какие документы должны быть, чтобы я чего-то не упустила. Так точно мы сделаем и вам, да вам, собственно, надаст цель по наданию административных послуг. Вам же будет проще, чем было мне. И мы тогда все, вот это, который перечень документов был, мы обратились к Карелину. У него чего-то было, а в общем ничего не было. И мы тогда уже обратились к Роговому, спасибо ему, он безотказно был. Он сказал, все, что нужно, значит, сделать ксерокопии и предоставить. Некоторые документы были у меня в оригинале. То есть они должны быть и у вас. Но вы уже не будете платить. Это уже будут их проблемы, когда вам давать. Далее. Теперь все. Давайте начнем конкретно с вас. Уже я о себе остановилась, малость. А, и когда мы принимали от Карелина, то у нас была комиссия составлена. Нужна она будет и вам. В эту комиссию должны входить бухгалтера. Никто. Ни, вы, ни юристы, ни хозяйственники, а именно бухгалтера. Все. Потому что вам нужно будет все что было, у которой было дебет, сколько было поступлений денег на ваш счет и сколько было истрачено. Например, там на вывоз мусора, на переработку мусора, налог на прибудунковую территорию, на зарплату, в общем, на все, все, все. И тогда сводили дебет с кредитом, и получалась у нас энная сумма. Единственное, я немножко лоханулась. Я вот человек такой прямой, честный. Может быть, все моих лет сидящие здесь знают, как это, было? как это было в наше время строго, тем более была коммунист какой-то, я считала, что честность это прежде всего. И когда мне Карелин сказал, что он заплатил, что ему, ну вот он работал, и ему не платили гроши, то есть за все коммунальные вот эти услуги. Ну, я поверила, думаю, человек говорит, я думаю, так, и я ему поверила. То есть лоханулась на несколько тысяч. Уже все. Вы теперь эту ошибку уже не не допустите. Все, что нужно будет, у вас должны быть толковые бухгалтера. И не один. У нас было три. Вот они должны четко вывести, сколько было на дом поступлений с 92 -го года. До 92 -го денег нет, вы это знаете. Да, то Полный. все сделать полностью, от Полный. А до Я. Они делали долго. Скажу вам, то, что когда дома, которые... А, кстати, какие дома здесь есть? Дальше. 16. 70, 80, Восемьдесят, 80 80, 80, 80, 80. Да. 70, ну все 40. дома есть. Все. Значит, сразу тоже напутствую вам. Дома, которые в Карелии обслуживаются, <кх Logic> вы будете иметь. Он все-таки, как говорится, частник, какую-то сумму вы с него получите. По нолям у вас не будет. Это сразу я вам говорю. Те дома, которые у вас в, ЖЕК, в Жеке, в тринадцатом, других тут в ЖЕКе, я думаю, нет, конечно, будет сложно. И может так вам насчитать, тем более если слабенькие ваши будут бухгалтера, то можете еще вы остаться им должны. Как сказала, как они говорят, дырку вы получите от публика людям. Но доля правды в этом есть. Если, если вы сумеете, что люди давно живут, знают, вылили ремонты текущие там, сколько раз, какие работы проводились. А если, конечно, нет, то нет. Теперь, да, и еще, запомните, не надо ничего бояться. Я вас очень прошу, где работать и делать, и создавать придется вам. Я ли, я вот по себе, да, я могу показать вам помощь, все, что нужно, я человек безотказный. Там идет речь среди вас сидящая, я отвлекусь немножко, но это тоже попутно. То есть взять вас себе в ОСББ, Габриэль, или быть у вас, у вас управляющей. Сразу скажу, что большие дома даже не думают. У вас есть по 6 подъездов. Красота. Вам покажем, расскажем, поможем. И вы нам будете благодарны. И меня вспомните, не злым, тихим словом. Дома, которых мало, двухподъездные. Одно подъездный Да, конечно, это очень сложно. Но в каком плане? мало квартиры. А надо же все равно как-никак, а бухгалтерия все равно. Вот у нас, вы знаете, такая отчетность, другой раз я стою и думаю, господи, ну сколько же у нас той конторы людей, а такая отчетность. Как будто бы это комольник, суконный кабинет. То есть отчетность та же самая, независимо от того, мало, не мало, так мы же еще не являемся платниками. Так, теперь, чего мы делали дальше? Я вам сказала как. Выгорело, сделай. И вот посмотрите. Мы же 3 800 каждый месяц. Вот представьте, так это был февраль восьмого года. В феврале мы уже расстались. Пожали руки расстались. Стала я сама приняла на баланс. Начинала с чего я? Прежде о заботе людям тоже. Я тут же пошла к Барбарову и вам на это говорю. Для того, чтобы вы знали информацию, делились с вашими соседями. И говорила ему, что прихожу, Юрий Владимирович, вот тебе бебехи, вот разбирай, некай и мне отключи площадки, отключи мусорные камеры, потому что у меня первый счет в городе, в квартире. И я знала, что за квартиру я плачу ноль. И на сегодняшний день, я не знаю, почему вы все так рвете, что вам холодно и возмущаетесь. Я, вот честно вам говорю, не, плачу, не пользуюсь теплом вообще. При этом площадки у нас отключены. Квартира трехкомнатная, живем мы с мужем вдвоем. Квартира угловая. Снизу люди уезжают на зиму ни под Петровску, ни счетчика не перекрывают. Никаких латок обогревателей на мое. Александр Горович, вы у нас такой, как я тоже. Вот эти латки, вот эти все ябы запретила. А тем более покраску. Я смотрю, новый дом только остался, он уже прилепленный сладкой. Я бы, если вот я, моя была сила и воля, я бы это дело так не оставила. Вот по собственному примеру, вот все квитанции берите у меня и проверяйте ноль. А загальные места, думаю, что же это у меня загальные местах, Такая сумма. Я ноги в руки, вы с полком. Ну, меня спросили, платежеспособная, да. Ставьте счетчик, и, и вот, вы не переломаете это дело. Но в итоге мы договорились, я сама балансу утримаю, людей опросили, члены правления, люди сказали, да, мы согласны. Мы все это перекрыли, опечатали, и у нас я на девятом этаже сижу, поверьте, в легкой доске. Не знаю, кто к нам приходил. Вот Егорович вы были, и вы были. Тут почти все были. Не знаю, что чем было. Но вот с этого этажа можно начинать. Да. Нет, тут не Нет не это, это имеется в виду, что, что подъезды, подъездов, да, зачем подъезды. Мусор, подъезды, вармарку, да. Вармарку, отключили а отопление. Говорит. А что ты хотела? Пять батарей на улице. А что да. ты хотела? на улице. Я так растерялась, понимаете? Я теряю. Я, думаю, господи, ну, где же у меня пять батарей на улице? Потом приехал Павел он Павел Паша, это Алексеевич, вот придет по Николаеву, отключи, он приходит, Павлик, я говорю, скажи, Ко мне, где ли? у меня батарея на улице, Он меня так за плечи берет, против мусорные больше шестого подъезда, говорит, а это, а там регистры, вы понимаете, что такое регистры, сколько же они тянут, и получалось, что я за квартиру плачу а 70, 75 гривен полетело за тепло. А вот отсюда мы все это начинали. Теперь давайте так, вот вы говорите, откуда гроши? Я не знаю, кстати, вот Любовь Андреевна, вот ее дочка у нас голова ревизийной комиссии. Я думала, что 74-го дома будет Василенко, и 71-го Наталья Ивановна. Вот это они у нас, одна находилась в комиссии, другая Правильно. была в Гандерманн-Антернате, же и Казана работала, и у нас работала. Значит, что я могу сказать, чтобы кратко. Вот смотрите, 4 года назад, значит, было дома 6 лет, мне надоело латать латки, Григоровичу приезжать, латать, все не полатали, завтра потепло. Значит, что мы сделали? Заградили, как вы видели, оградку поставили, чтобы все было красиво, чтобы не топкались, не делали. Насадили самолетку, замшит дорогой, покрали. Мы его с улицы перенесли во двор. Теперь, смотрите, приступили к крыше. Шесть лет назад мы истратили 196 тысяч, ну, мы, наверное, 200, для того, чтобы сделать капремонт крыши. И не просто поделай крышу, а завернули, как я, женщина, своим розумом дошла, чтобы не было стыки, стыка от м, крыши. Подскажите, если терминология какая-то. Под да, подвела его вверх под парапеты, поделали оцинкованные парапеты и все укрепили, заделали за все, чтобы не попадала влага, и теперь парапет является своего рода отбойником. Дождь идет, оно течет ливняками, на лимнюках колпаки, вот типа моей ладошки, чтобы ни птица, ни кулечек туда не попал. Все, поймите, никто не давал ни единой копейки и люди, хотя у вас будут постанове кабинета министров и статут вы будете вы его просто сдерете оттуда только свое понабираете что свое подоставляете там сколько человек, чего вы э, в этом статуте вы сделаете ой, отвлеклась немножко что я... ладно, все теперь смотрите дальше посмотрели мы с вами и думаем, ну что ж мы будем делать? какие площадки некрасивые, корявые, побитые. Все так делают для эксперимента, чтобы все видели первые этажи плитку. Ательную. Ну, говорят, головы до третьего сделать, а дальше не зробить. Головы головы на третьем этаже. Чтобы люди не боялись, значит, начинаем со всех подъездов. Я в шестом себе на, на, на закуску оставляю на десерт. Таким образом сделали первые этажи, все увидели, да, красиво, хорошо. Полина Ніколаївна, делаємо далі. Покупна, сама Полина Миколаївна може розпоряджатися только з суммой 10 тисяч гривень. Тепер у нас будуть збори весною і ця сумма буде увеличена, тому що 10 тисяч це вже так на сьогоднішній час сцены гроші. А на то время я могла розпоряджатися 10 тисячами на своє усмотрення. То есть по згідно з статуту. правление избиралось из каждого подъезда. Мы брали по два человека, я была один. Оно вроде бы меня как бы дублировало, потому что правление тоже имело право распоряжаться только десятью тысячами. То есть и шел за мной как бы контроль, и как бы у меня как дублировали. А большие суммы, которые превышали, это уже мы выносили на рассмотрение сборов. Еж, ежели вот я решила плитку, так мы опросили всех членов ОСББ, так как у нас же не все члены ОСББ в нашей квартире были не приватизированы в то время. Что мы делаем? Мы тут же положили во всем, во всем доме плитку. Посмотрели красиво. Уже на позавчера прикатали опять первые этажи. Потому что то там, то там чего-то где-то, чтобы вообще было красиво. Уже делали два раза капитально. Все это перекрашивали. Сделали желтым, всем не понравилось. Ой, что-то не делаем абрикосовый цвет. Ой. Мы порешили такое, сделали. Вчера подкрасили. Там где-то ли на лифту дитё там нацарапало. Бывает и у нас такое. Лифты внутри у нас не особенно, не на 5 с плюсом, потому что нет же грузовых лифтов, а люди пользуются велосипедом. Как ты ему скажешь? Ну, стараемся, вытираем, подкрашиваем, но... Но где-то у нас там такое есть. Посмотрели, что красиво. Давайте мы сделаем подоконники. И мы сделали под цвет. Брикосовый поделать все красивым скатером, сделаем у нас эти, эти подоконнички. Да, вы хотите заниматься, чтобы было красиво цветы, закупили мы все кашпо красивые для живых цветов. А все цветы уже каждая хозяйка делала со своей любимой, кто хотел. У нас многие цветы стоят на, на, на прямо уже на площадках полнодок и на ступеньках. Я в другой раз мне жалко, чтобы их не зацепили, они не разбились. Достойно дорогие, красивые цветы. Воруют потихоньку, но все равно же, все равно же, как говорит, завод вот ты, все равно, говорит, буду, последнего, пока найдятся моими цветами. Что еще? Все вот эти ливневочки, чтобы людям не капало, мы это все сделали. Эти отливы, вот эти, правильно, Григорович, подъезд заходим, мисс. Водостоки. Водостоки. правильно, водостоки. У ливневках тоже пределы бобетонные развалились, сделали, выкрасили в зеленый цвет, красиво. Все, что на улице, мы делаем за счет субботников. Красим, вот это каждый год вот, красим побелка, блинтусы сделали у нас ограничения, чтобы машины не, не заезжали и не мешали нам проезда. Если мы знаем, что есть нарушение, а в трех, как вы, женщина, вот сказали, в третьем подъезде пометили, что квартиратка девочка с девятого этажа на первом этаже, Павел Лох. Павел поднимается на девятый этаж и пишет, Таня П понимаете, что. Ага, ну раз такое дело, собираем подъезд, сам инициируйте, они меня просто приглашают. Мы сделали это дело и решили так, что делаем. В девятые и первые этажи за счет виновных родителей постановили, протокол провели. Вышла Алексеевченко, мама, Полина Николаевна, пожалуйста, наймите, пригласите нам человека, что сделал, мы оплатим. Они наняли, человек сделал, вопрос решился, никто ничего не пишет больше. Нету и квартирантов тут же. Я пишу хозяйке депешу, приезжай и срочно их убирай. Сейчас до 15 октября закон на твоей стороне. После 15, потом их тут же убрали, и мы пришли, подыскали квартирантов. Сейчас, слава богу, у нас такого я еще Марина Николаевна, а даже... подошвы на стенах, на панелях у нас. были, помните? Да. Во втором подъезде подошвы понаклеивали. На ступеньках, на, на, на панелях. Да. Свадьба была, и что-то там понарисовали, Тоже подняли, да. Когда делали плитку, вот, кстати, Алексей Владимир Николаевич присутствует, он живет в 17-м доме, но живет и у нас. И когда мы делали плитку, я упустила момент, что где-то оно не качественно. Пришел, у нас все жильцы добросовестные, пришел, простучал Владимир Николаевич и говорит, «Вадим Николаевна. Хлопцы халтуру делают. Ах так, сразу военный корреспондент сюда, хлопцы, за барки. Значит так, срок вам все сделать, переделать. Нет, чтобы потом возражений не было. Пишу вам в двух экземплярах вашему начальству бумагу, чтобы потом не обижались. Я вас прижму судом, все это хлопцы все переделали, все сняли. Владимир Николаевич, спасибо вам за подсказку. То есть я же тоже такая, где-то что-то могу же упустить. Я не обижаюсь, я только благодарю потом. Не говорю, что там вы так меня, а говорю, спасибо вам большое. Так, что ж касается вас. Мы уже сказали, начинайте, ребята, вы. Если юридично, вам будет проще. Сейчас ваша задача, в ваших домах, вашим активным группам, сейчас это вообще упро упро упрощено, три человека, значит, делаете вы дом свой, решаете, собираете собрание, это вам никто не поможет, ни юрист, там, никто, только вы. собираетесь, есть и только квартиры, я думаю, у вас все квартиры приватизированы, и право голоса они имеют каждый. Но не столько, например, в квартире два человека. Одна вторая там мужа, одна вторая жены. И они могут быть и он вступает в этот ОСББ, и она вступает в ОСББ. То есть они имеют два голоса. Что же касается квартир неприватизированных, то со всех квартир имеется только один голос. И избирайте в ОСББ человека, который и имеет неприватизированную квартиру не приватизирован он один есть и такие люди разные по разным причинам не хотят приватизировать это их не право тогда вы должны понимать что один человек и он один имеет только один голос собирайтесь все подписи сейчас по новому законодательству там надо каждую подпись утверждать этим нотариально но вот вот этого э, уже как было 1 октября собрания мы там начали возмущаться, а потом я, правда, сделала резюме. Меня тут, собственно, этот вопрос уже не касается наших ОСББ, которые есть, нам это уже нам, это нам не важно. Я говорю, я работала по старинке, буду по старинке. Что же вам касается, я думаю, там вам будет проще. Если вы соберете все подписи, то как было в мое время, когда мы организовывали на сегодняшний день, по-моему, оно так, тогда вы все...